То, что радует сердце. Прекрасное изображение женщины на свитке в сопровождении многих искусно написанных слов. Сердце радуется, когда пишешь на белой и чистой бумаге из метиноку такой тонкой-тонкой кистью, что, кажется, она и следов не оставит. Вдруг очень понадобилась какая-то вещь. Начнешь искать ее, и она сразу попалась под руку. Как не почувствовать себя на вершине радости, если выиграешь в состязании, все равно каком. В знойный летний полдень не знаешь, что делать с собой. Даже веер обдает себя неприятно теплым ветерком. Сколько ни обмахивайся, нет облегчения. Торопишься, задыхаясь от жары, смочить руки ледяной водой. Как вдруг приносит послание, написанное на ослепительно-алом листке бумаги. Оно привязано к стеблю гвоздики в полном цвету. Возьмешь послание, и на тебя нахлынут мысли. Да не поддельна любовь того, кто в такую удушливую жару взял на себя труд написать эти строки. Однажды в пору девятой луны всю долгую ночь до рассвета лил дождь. Утром он кончился, солнце встало в полном блеске. Но на хризантемах в саду еще висели крупные, готовые вот-вот пролиться капли росы. На тонком плетении бамбуковых оград трепетали нити паутин. Росинки были нанизаны на них, как белые жемчужины. Пронзающая душу красота, когда солнце поднялось выше, роса скатилась на землю, и ветви вдруг сами собой взлетели в вышину. А я подумала, что люди ничуть бы этому не удивились. И это тоже удивительно. То, что дорого, как воспоминания. Засохшие листья мальвы, игрушечная утварь для кукол. Вдруг заметишь между страницами книги когда-то заложенные туда лоскутки сиреневого или пурпурного шелка. В тоскливый день, когда льют дожди, неожиданно найдешь старое письмо от того, кто когда-то был тебе дорог. Веер – летучая мышь, память о прошлом лете. Помните, как у Гришковца? Она сидит за столиком, пьет кофе. Иногда на меня посматривает. А я смотрю на нее непрерывно. И вот моя рука ложится на ее руку. И в эту секунду, прямо в эту, всего вот этого становится недостаточно. А потом вдруг начинает говорить она. И этого тут же становится много. Я ведь этого так хотел. А мне то недостаточно, то много. Ни одной секунды счастья. Или недостаточно. Ни одной. Или много.